Пользователи смартфонов с операционной системой iOS впредь смогут отправлять сообщения и на коми-языке. Молодой программист из Сыктывкара Алексей Иванов разработал для девайсов с такой прошивкой приложение «Коми-клавиатура». О том, как родилась идея инновации и как продвигается ее внедрение в массы, Евгений Окладкевич. Хобби должно приносить пользу – девиз Алексея Иванова по жизни. Поэтому свою главную страсть – программирование молодой человек уже много лет совмещает с продвижением родного коми-языка. В свои 25 он уже автор нескольких мобильных приложений на коми и соавтор коми-интерфейса для одной из популярных соцсетей России. Последняя же разработка любителя высоких технологий – коми-клавиатура для смартфонов на операционной системе iOS. Сначала решил сам с нуля все полностью сделать. Начал, но там затягивалось все, потому что опыта в разработке еще мало. Потом наткнулся на готовые решения, там с открытым исходным кодом, клавиатура была французская. И просто там буквы заменил, и интерфейс там тоже немножко доработал, добавил эффекты некоторые. До сих пор переписка на коми-языке на таких смартфонах была проблематичной. Использовать в словах буквы «э» и «и» с точкой можно было лишь меняя клавиатуру на английскую или немецкую раскладку, что в действительности отнимало много времени. Сейчас же, благодаря приложению Алексея, два самых популярных коми-символа доступны сразу. Молодому поколению для изучения, потому что сейчас все же в онлайн-формате очень многие вещи, и молодежь, в том числе в социальных сетях, то это очень будут развивать и будут прививать, в том числе и любовь к родному языку. Это очень необходимая такая, на самом деле, вещь, и правильно то, что наша молодежь именно в этом направлении движется. Алексею большое спасибо за то, что он делает, и вообще любая такая инициатива, вообще любых людей, которые будут развивать и коми-язык, и русский язык, и все другие языки, которые присутствуют в Республике Коми, только будут приветствоваться. Интересно, что буква «э» в коми-алфавит была добавлена еще в XVIII веке немецким профессором Герхардом Миллером. Сегодня это один из главных и, пожалуй, самых узнаваемых символов коми-культуры. Для популяризации родного языка в республике проводится огромная работа. От трансляции в общественных местах объявлений на коми до выпуска художественной литературы и канцелярии. К слову, по мнению типографов, новое приложение может стать прорывом и в издательском деле. Доступ во всех печатных программах заметно ускорит работу типографий. Это здорово, что она появилась. Это, конечно, говорит о том, что коми-язык живет, развивается. Отдельной коми-шрифтов нет, но, в общем, в любом случае, было бы, наверное, неплохо. В принципе, сейчас эта проблема вполне себе решаемая, да, путем вставления символов в какие-то программы, в каких-то программах, в каких-то шрифтах эта буква уже сейчас присутствует. Поэтому мы спокойно вставляем ее в издания свои, да, и особых проблем, честно говоря, не испытываем, но если кто-то будет желающий поэкспериментировать, сделать шрифты дополнительные, мы будем только за. Сейчас приложение коми-клавиатура на этапе регистрации. После этого уже буквально через неделю станет доступно для скачивания. Причем, как отметил Алексей Иванов, абсолютно бесплатно. Евгений Окладкевич, Олег Костромин, Юрган, Сыктывкар.